Друзья, всем привет! Сегодняшнее видео хочу посвятить тому, что же тарахтит, скорее всего, во многих Тойотах, поскольку у них торпеда, сама торпеда, пластик одинаковый на всех Тойотах. В общем, это моя машина, Toyota Camry в 50-м кузове, европейка, она не ударенная, не восстановлена, ничего, она вся целенькая, ДТП, слава богу, не было. Суть в том, что появился такой звук, и звук, знаете, выходил как-то вот с области зеркала, с области вот этой стоечки, что мне пришлось даже снять стоечку, кататься на машине без стойки. Я не мог понять, откуда этот звук тыр-тыр-тыр-тыр-тыр. В общем, разобрал обшивку двери, уплотнил все вот эти вот пластиковые защелки, которые фиксируют провода. В общем, все, вроде бы вот так вот эту резинку даже верхнюю я снял и туда завел такие, ну, просто провода, они как бы дали толщину, и резинка стала, я подумал, что оно вот так вот шевелилось, тарахтело. Ну, суть, короче, в общем, долго я искал этот звук, нашел и хочу поделиться с вами, что же тарахтит во всех Тойотах в районе правого зеркала. Скорее всего, это частое явление. Понятное дело, что в Тойоте тарахтит пластмасски. Это все мы аккуратненько вот таким вот образом, вот такими вот подклеивали мягенькие пушистики. Вот, чтобы когда защелкивается, чтобы оно не тарахтело. Но тарахтит не это. Вот, получается, нужно для того, чтобы этот звук, он просто сводит с ума, когда едешь. Это катастрофа. Катастрофа. В общем, тарахтит вот этот вот болтик несчастный. Это болтик, ключик на 10. Получается, что он вкручен в металл, но сквозь пластик. Пластик со временем он сжимается. И получается, что на кочечках аккуратненько винтик выкручивается вот этот. И получается такой звон, как будто в жестяной... В общем, этот звук от винтика вот таким вот образом тарахтит по металлу. Металл прикручивается к другому металлу. И получается звук вы слышите вот с этой стоечки несчастной. Вот. И в районе зеркала. В общем, хочется придавить обшивку двери. А на самом деле вот этот болтик и вот этот болтик. Вот. Под вот этой накладкой я ее уже поставил. В общем, вот этот болтик здесь, и вот здесь тоже ключик на 10. Вот эти два болтика были отпущены, и они в резьбе, даже не на кочках, а по ровной дороге, когда разгоняешься в районе там километров 90-100, там где-то на трассе, даже вы далеко едете, и этот звук будет с вами ехать всю дорогу. Да, он не громкий, можно включить погромче музыку, но если убираешь музыку, то ты едешь и всю дорогу слушаешь этот... Вот такой звук очень неприятный. В общем, в моей машине это решение, в общем, все, я устранил скрип, мы проехались, послушали, я счастлив и все просто супер. В общем, хочу сказать о том, что звук порой мы слышим отсюда, а рождается он в другом месте. Вот в Тойоте точно так же звук на болтиках через металлическую стоечку, дринь-дринь-дринь, вот, и слышишь ты его вот в районе вот этой части. И, в общем, такое решение в нашей Тойоте. Всем спасибо за просмотр. Не забывайте ставить лайк. Обязательно подписывайтесь на наш канал, чтобы ничего не пропустить.